Если вы храпите и просыпаетесь разбитым, это не просто неудобство. Это повышает риск инфаркта в 3 раза. Именно в 3. Апноэ — это остановки дыхания во сне. Мозг получает сигнал о нехватке кислорода и буквально выдергивает вас из глубокого сна. Вы можете не помнить этих пробуждений, но к утру чувствуете себя как после марафона. Запишите свой сон на диктофон. Если слышите громкий храп, потом тишина 10-20 секунд, потом резкий вдох — это апноэ. Это лечится, но сначала к сомнологу. На этой неделе, не потом.